Вдали деревья чуть колышутся, и паутинки льнут к ним сединой, а ей снова голос слышится, его незабываемый, живой. Оглядываясь, шла она и скрылась там, за поворотом. Безлюдна площадь, тишина, печаль желтеющей листвы слышна. Видна заката позолота в аллеях, снизу до вершин. Один остался он, один. Как положено солдату, войну припоминая ту, стоит он снова на посту, лицом к горящему закату. К закату он, лицом к лицу, и свежесть осени остра, как будто он опять в лесу, у партизанского костра. Все, конец экрана, это же правда. Все.